Всем привет, с вами Диман, и сегодня мы построим вот такой автоматический камин. Я уже строил его несколько раз, это была подготовка, это я записывал, но звук не записался, забыл поставить микрофон в бандикаме. Но камин будет вот таким, только будет получше чуть-чуть. Ну вот это будет зажигалка, это будет вот удалялка, так сказать. Это будет у нас заряжать диспенсер. Ну давайте же начнем опять строить этот камин. Ставим сюда диспенсер, сюда адский блок, сюда вот поршень и блок, и блок обычный. Потом огораживаем вот поршень вот так вот. Вот и ставим сюда вот рычаг. Это будет, так сказать, штука, которая вот огонь будет гасить. Не знаю, как она называется. Теперь мы делаем вот такое, хотя не надо пока огораживать. Теперь мы зарядим диспенсер. Где фаерболы? И сюда вот так ставим рычаг. Потом сюда на усмотрение свое ставим вот решетку и блок. Потом здесь прокапываем два блока. Ставим редстоун. И даже вот 3 блока, хотя нет, до бедрока нам не надо. Мы прокапываем два блока, ставим редстоун и поршень. Хотя стоп, что это я люблю? Вот так, потом вот так, и вот так, все. Потом вот тут. Черт. Да блин, черт. Блять. Вот так, сюда блок. Тут прокапываем вот так, ставим. Вот так. Все. Это у нас будет закрывать камин. Я знаю, что никак здесь, значит я запутался. Ну ладно, это у нас будет открывашка-закрывашка. Потом мы ставим вот так. Ну уже все мы такое обязательное сделали. Сейчас мы декорации с вами делаем. Вот так вот. Потом вот так вот. Вот такой камин. Вот такой вот камин. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. С вами был Диман. Всем пока. Убери из рук, и все снимают. Всем пока. Кстати, проверим работоспособность. Вот огонь. Вот задымлялка. Вот открывашка. Все, подписывайтесь на канал еще раз. Ставьте лайки. А с вами был Диман. И всем пока.